Kaut kas noticis ir? Ну, машина сбила. Mašīna sbila? Он перебегал, побежал за собакой. Собака на дорогу. Он никогда такого не делал. Сейчас мне муж подъедет, заберет в поликлинику, повезем. А машина и уехала? А номер не знаете? Как? Я в такой ситуации. Мне бы главное собаку сейчас спасти. А вам все нормально, да? Что? Вам все нормально? Да, мне нормально. Мне главное, чтобы собаку. А какая машина? Краска так не Я видели? не видела ничего. Я в таком šoke была. Mēs varam ātrāk nogādāt, jā, aizvest ātri. Tikai uz kurieni? Может, на Бернарда клинику, знаете? Да, я знаю. Это Ģertrūdas На улица. Гертрудас, да, я знаю. Es domāju, ka labāk ģipsi aizvedam. Nu, jā, nu. Блин, tev mums vietas arī tādas. У меня кошелька ничего нету, я вышла без ничего. Я вам дам, сколько вам надо денег, я вам дам. Ну я могу поехать с тобой, если хочешь, туда. Я, правда, тогда слетит. Мы запачкаем все, ничего. Nu, ничего. Doma 3, doma 11. Ko mēs lidojam? Lēnām. Kas? Nu, mēs tomēr brauksim uz to Bernardu paši, jo tur sunim diezgan slikti ir. Var tur neizdzīvot.